читаю стихи, ты помнишь, да. Вообще, в этой библиотеке много читал. У меня такая небольшая подборка, как пишутся стихи, пожалуйста, не хлопайте после каждого. Пожалуйста, не хлопайте после каждого стиха. Случайно написав стихотворение, я увлеклась затейливой игрой. Поверила, что было вдохновение, и приходил лирический герой. Потом упорно начала читать, и постепенно вверх пошли ступени. Старалась я узнать и не отстать, и классиков ко мне склонялись тени. Я понимаю тех, кто за столом усердно пишет, ибо верю в это. Нас, графоманов, не считаю злом, но иногда хочу побыть поэтом. Я сделал вновь поэзию игрой. Давид Самойлов. Поэзии вернуть игру, и стих упругий, летящий, взовьется птицей поутру, не отличить от настоящей. И долго глядя в небеса, уже не видя, только слыша, прикрыть усталые глаза, пусть улетает выше, выше. Пульсирует в мозгу вопросом тема, но почему-то нравится не очень, куда рулить, не допуская крена, а рифмы, а размер, а прочее. И вдруг, когда измучившись отчаюсь, раскроется цветком и станет ясной. Слова, толкаясь, строятся, помчались, родился стих, и я над ним не властна. Вам нужен стих? Извольте получить. Я все скажу о радости и горе, и ваша тема ясно прозвучит. На все согласна и не буду спорить. А стих, рожденный чистым ремеслом, вдруг прозвучит совсем-совсем неплохо и неуверенно взмахнет крылом, не зная и не чувствуя подвоха. Каков он есть, таким и будет жить, но не взлетит, рожден не вдохновением. Умею рифмовать, и есть терпение. Вам нужен стих? Извольте получить. Нежный звук божественной струны растревожит тайны этой ночи, и, вплетаясь в радужные сны, вдруг потянет ожерелье строчек, но, проснувшись, не припомнит сны, на бумаге ни единой строчки, только звук божественной струны снова оживет во мраке ночи. Ты болен новой любовью, все развалилось, быт, семья, лишь ослепительное я вновь рвется, просится на волю. Голгофа — лишь одна из станций на этом яростном пути, но дар не даст тебе сойти, чтобы навсегда с тобой остаться. И ты горишь в его огне, таком мучительном и сладком, отдашь всю душу без остатка, кто знает, Богу, сатане. Но биография твоя, жизнь человеческого тела, не получилось, что хотелось. Как глупо. Деньги, быт, семья. Ты с каждой строчкой ближе, ближе к бездне. Умрешь, воскреснешь и начнешь сначала. В горящем бреду яснее стало, а мыслям в голове до боли тесно. Ты не заметишь пролетевшей ночи, а день не примешь, шума слишком много. Не тяготит отличие от прочих, тебя ведут совсем другой дорогой. И торопясь уходишь дальше и дальше, а демоны рвут душу на кусочки. Слова нашлись, простые и без фальши, чтоб родилась единственная строчка. Браво!